Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях академик Национальной академии наук Украины, герой Украины, доктор физико-математических наук, Донецк. председатель Донецкого научного центра Владимир Шевченко. Здравствуйте, Владимир Павлович. Здравствуйте. Ну, собрались мы с вами по поводу двух юбилеев, которые не так давно состоялись. Мы не можем вас не поздравить лично с большой датой. 95 лет Академии наук Украины и 95 лет президенту нашей Национальной Академии наук, вашему другу и соратнику Борису Евгеньевичу Патону. Спасибо. Нам бы хотелось услышать ваши мысли об этих двух датах, которые совпали в один день одного года. Ну, это своего рода магическое совпадение – оно вызвано, так сказать, какими-то историческими событиями, но факт есть факт, и об этом следует говорить и упоминать. Именно 27 ноября 1918 года, в то время Гетман Скоропадский, подписал решение украинского правительства о создании Украинской Академии Наук. И именно в этот день родился Борис Евгеньевич Патон, нынешний президент Академии Наук. И вот такое магическое совпадение сопровождается уже более 50 лет. Примерно 52 года назад Борис Евгеньевич был избран президентом и до сих пор возглавляет Украинскую Академию наук, сейчас Национальную Академию наук Украины. Если уйти немножко в историю даты создания Академии наук Украины, то Скоропадский фактически подписал документ о реалии следующее. В Украине Академия наук существовала еще с давних, более ранних времен. Ее все прекрасно знают. Это Киево-Могилянская Академия наук. И услугами Киево-Могилянской Академии наук воспользовались и русские цари, а точнее Петр I, когда создавалась Российская Академия наук и ряд ученых из Киева Могилянки были приглашены в Российскую Академию Наук, которая, так сказать, долгие годы развивалась, достигла громаднейших успехов, и в составе Академии Наук Российской было очень много академиков, в частности и академик Вернадский, который в то время и возглавил вновь созданную Академию наук Украины. Он прямо в этом году возглавил, 18-й год. Да, был. сразу вот на той же буквально через неделю после подписания с Карападским указа значит, было собрано общее собрание Академии наук. Первые э, члены Академии наук, их было 10, это были известнейшие ученые территориально по происхождению с Украины и которые работали в различных университетах Украины и научных подразделениях, которые существовали в то время. И вот среди них настолько известнейшие люди, которые я просто назову. Это был Тимошенко, механик известнейший, Туган Барановский, у нас есть э, университет имени Туган-Барановского, экономист Левицкий, Кащенко, Хасинский, Крымский. Все это ученые, которые стояли у истоков создания Украинской академии наук. Но я бы особо хотел подчеркнуть, что э, Владимир Иванович Вернадский, который был избран президентом, первым президентом Академии наук, был уже на то время величайшим ученым Российской Академии наук. Это известный человек в области философии, природоведения и других различных наук. Но наибольше всего он прославился и больше всего говорят о нем, это проблемы космонавтики, это проблемы ноосферы. Вот наша окружающая среда состоит из многих слоев, озоновых слой и так дальше. Но Вернадский, продолжая начатое когда-то в, в более давние времена известного французского физика, значит, разобрался и доказал, что нашу земную оболочку еще окружает одна сфера, которую он назвал ноосферой. Это сфера разума. В чем суть этой ноосферы? Ну, как э, по-простому говоря, что на каждого живое существо, на каждого живого человека там вот, так сказать, в ноосфере есть определенные компьютерные ячейки, куда исходит вся информация о человеке с момента появления на свет Божий и до ухода на тот же свет. И вот э, всякие информационные сообщения, которые говорят об этом человеке в его окружении, в прессе телевидение, все отправляется туда и формируется мнение о человеке, а оттуда поступают обратные сигналы и складывается судьба этого человека, о том говорят. Ведь неспроста есть в народе помолка, никогда маленьких деток не обзывай плохими словами, потому что они туда дойдут, возвратятся, и этот человек окажется в жизни нехорошим человеком. Поэтому деток надо воспитывать именно. И мы должны помнить о том, что наши информационные поле находится там вверху и все что мы с вами делаем оно засекается, засекается. и определяется и сопровождает нас всю нашу жизнь да. на земле в процессе э развитие Академии наук Украины, которая была открыта в 2018 году, были значительные перемены, были хорошие, были и смутные времена, были преследования политические многих известных ученых, которые не могли, так сказать, не высказывать свою точку зрения на те или иные политические или другие события, которые происходили в стране. И, конечно же, многим политикам эти вещи не нравились, и люди, так сказать, ученые, несли тяжелые наказание за свое личное мнение по тому или иному вопросу. Вот среди академиков Национальной Академии Наук, это последнее уже название, которое было дано в 1991 году, Борис Евгеньевич Патон. Академик, известнейший ученый. Я даже не могу тоже назвать, как и Вернадского, что он известнейший только в какой-то одной науке. Это гигант, как говорят, гигант мысли и его, так сказать, сфера влияния в научных направлениях, которые существуют в нашей академии, очень высока и велика. И вот в 1962 году Борис Евгеньевич был избран президентом Академии наук, и до сегодняшнего дня он возглавляет нашу Академию наук. Чем известен этот человек? В первую очередь своей человечностью. Я, например, никогда не видел и не слышал за все годы моего пребывания в академии, а я был избран в 1992 году член-корреспондентом, а в 1995 году академик Национальной академии наук. Из 1995 -го года я возглавляю Донецкий научный центр. Я никогда Бориса Евгеньевича не видел в гневе. Он всегда находил добрые, теплые слова, чтобы поддержать того или иного человека. Он интересовался самыми различными направлениями в науке и оказывал нужную поддержку, особенно в перспективных направлениях, которые есть. И вот если опускаться ниже, то и наш Донецкий научный центр, который был создан в 1965 году, тоже не прошел мимо Бориса Евгеньевича. Он был, стоял у истоков Создание научного центра в Донецке, так же, как и Владимир Дегтярев, который в то время был секретарем обкома партии. Вот это два человека, которые как бы породили новые направления в Академии наук, создали Донецкий научный центр. Прообразом нашего Донецкого научного центра в то время послужило Сибирское отделение Академии наук Советского Союза, которое было создано в Новосибирске. Почему прообразом? Потому что Сибирское отделение Академии наук – это была структура Академии наук Советского Союза, но она была наделена своими особыми полномочиями. И все, кто, так сказать, застал то время, когда создавался этот научный центр, прекрасно помнят, какие проблемы и какой вклад в развитие науки внесло это отделение. Вот по задумке, такое же влияние на развитие науки в Донбассе должен был оказать Донецкий научный центр. В чем сила Донецкого научного центра? Во-первых, он был первый. На основе его разрабатывались новые подходы в управлении научными структурами Академии наук. Кроме того, что создавались здесь у нас в Донецке научно-исследовательские институты по фундаментальным наукам, то, чего здесь не было в этом регионе. Донеччина, Донбасс, Донбасс – это чисто промышленная структура в составе Советского Союза и Украины по тем временам. И если развивались науки, то в основном это были науки технического характера. Но в основе развития науки всегда лежат фундаментальные науки. Это математика, физика, химия, биология. То есть те науки, которые дают импульс и толчок для развития всех оставшихся. И вот наш научный центр создавался, начал создаваться именно с создания вот академических институтов по этим направлениям. и в институты должны приходить подготовленные ученые. Ну так, да, говорят все а города их, России. А их готовят помогали, эти да. университеты. Классические да. университеты. А в Донецке, в Донеччине не было в то время тоже университетов. Но здесь был педагогический институт. И вот на основе педагогического института, в то время назывался Сталинский педагогический институт, был создан. Донецкий государственный университет, который потом получил название национального университета, статус национального университета. Почему академия не может обходиться без университета? Потому что ученого надо готовить. Надо готовить его и в школе, и в университете. А крупного ученого в области фундаментальных наук может подготовить только классические университеты. И вот за то, чтобы наш регион, наш Донбасс стал и научным центром, были приложены огромнейшие усилия, как со стороны Владимира Ивановича Дегтярева, так и со стороны Бориса Евгеньевича Патона. Значит, были построены прекраснейшие здания, где были размещены институты. Были созданы прекрасные жилищные условия для сотрудников, которые не приглашались. И более того, что самое главное, по кличью, который пошел из Донбасса, в Донбасс приехали на то время очень молодые, но уже на то время известнейшие ученые. Притом они ехали со всей территории Советского Союза. Вот если идти по восходу, с востока на запад, то это Владивосток, Томск, Омск, Новосибирск, Свердловск, Куйбышев, Москва, Ростов, Воронеж, Харьков, Донецк, Одесса, Львов, во всех этих городах уже существовали университеты. И уже готовы были академические дома, да? Да, и, они и вот, прямо... так сказать, из этих городов, с этих университетов приехали на то время молодые, но уже талантливые молодые ученые, привезли с собой уже еще более молодых своих талантливых учеников и учеников. Это явилось основой для развития многоплановой, многоразветленной науки, которая сейчас есть в Донбассе. И прошло не так много времени, около 12-15 лет, как Донецк из чисто промышленного региона превратился в университетский город, в город науки, в город классического университетского образования. Наша Академия наук, 95 лет которой мы отмечаем, на сегодня имеет громаднейшие успехи и достижения и ценится во всем мире. Как по научным разработкам, не только в области фундаментальных наук, не только в области технических, медицинских, но, но и в области гуманитарных. В Донбассе тоже не было практически ученых гуманитарщиков, а сейчас у нас прекраснейшие ученые, которые работают в университете и в других высших учебных заведениях. Помогло нашему городу, нашему региону стать еще и большим культурным центром. Вот я считаю, что Борис Евгеньевич Патон, Владимир Иванович Дегтярев и те молодые ученые, которые прибыли в те годы сюда, значит, сделали наш регион научным, сделали его признанным во всем мире. И на сегодня наши академические институты, отраслевые институты, все высшие учебные заведения достаточно хорошо в известном мире и ценятся по своим научным разработкам и основаниям, которые здесь заложены, слышать.